Магазин часов Alltime представляет наручные швейцарские часы Victorinox. Размеры корпуса: диаметр 41 мм, длина с ушками 51 мм, толщина корпуса 12 мм. Корпус из нержавеющей стали с ПВД покрытием. Циферблат белый. На заводной головке логотип производителя. На задней крышке логотип производителя и информация о часах. Ремешок кожаный. Крепление ремешка к корпусу мягкое. Длина ремешка 21 см. Застежка классическая. Она сама не видит, что тут